Скажи-ка, дядя, ведь недаром Москва, спаленная пожаром, французам отдана. Ведь были ж схватки боевые, да говорят, еще какие. Недаром помнится Россия про день Бородина. Да, были люди в наше время, не то что нынешнее племя, богатыри не вы. Плохая им досталась доля, не будь на то Господня воля, не отдали б Москвы. Мы долго молча отступали, досадно было, боя ждали, ворчали старики. Что ж мы на зимние квартиры? Не смеют, что ли, командиры чужие зарвать мундиры, а русские штыки? И вот нашли большое поле, есть разгуляться, где на воле, построили редут. У наших ушки на макушке чуть отро осветило пушки, и лес осенние верхушки, французы тут как тут. Забил заряд я в пушку туго и думал, угощу я друга. Постой-ка, брат мусью, что тут хитрить, пожалуй, к бою. Уж мы пойдем ломить стеною, уж постоим мы головою за родину свою. 2 дня мы были в перестрелке, что толку в этакой безделке? Мы ждали 3-й день, повсюду стали слышны речи, пора добраться до картечи. И вот на поле грозной сечи ночная полдень. Прилег вздремнуть я у лафета, и слышно было до рассвета, как ликовал француз. Но тих был наш бивак открытый, кто кидер чистил весь избитый, кто штык точил, ворча сердито, кусая длинный ус. И только небо засветилось, все шумно вдруг зашевелилось, сверкнул за строем строй. Полковник наш рожден был хватом, слуга царю, отец солдатом, да жаль его, сражен булатом. Он спит в земле сырой. И молвил он, сверкнув очами, «Ребята, не Москва ль за нами? Умрем же под Москвой, как наши братья умирали. И умереть мы обещали, и клятву в верности сдержали. Бородинский бой». Ну ж был денек, сквозь дым летучий, французы двинулись, как тучи, и все на наш редут. Уланы с пестрыми значками, драгуны с конскими хвостами, все промелькнули перед нами, все побывали тут. Вам не видать таких сражений, носились знамена, как тени, в дыму огонь блестел, звучал булат. Картечь визжала, рука бойцов колоть устала, и ядром пролетел, мешало, ядром пролетать мешала гора кровавых тел. Изведал враг в тот день немало, что значит русский бой удалый, наш рукопашный бой. Земля тряслась, как наши груди, смешались в кучу кони, люди, и залпы тысячи орудий слились протяжный вой. Что смерклось, были все готовы за утро бой затеять новый и до конца стоять. Вот затрещали барабаны и отступили басурманы, тогда считать мы стали рано, товарищи, считать. Да, были люди в наше время, могучее, лихое племя, богатыри не вы. Плохая им досталась доля, немногие вернулись с поля, когда б на то не Божья воля, не отдали б Москвы.